Дорогие друзья, я простыла. 3 дня я сидела на таких препаратах, пшикала себе. Кашель не проходит. Ночью все болит, все скрипит, спать не могу, ничего делать не могу. Лечиться не получается этими средствами. Решила вернуться к нашему бабушкиному средству, как мы лечились полвека назад. Сейчас я буду делать щелочную ингаляцию. Смотрите меня и увидите результат. Итак, у меня в кастрюле 1,5 литра воды, 1 большая ложка соды. И я жду, когда вода начнет закипать и появится пар. Я буду делать так, что она закипит, и я выключу плиту, и затем накрою себя одеялом. Все, дорогие друзья, я готова идти на ингаляцию. Итак, накрываю себя. Можно так, приоткрыть рот и делать постепенно, медленно, глубокие вдыхания. И дышите ртом и носом. Конечно, несколько раз, может быть, придется и высморкаться, но делаю я за несколько подходов к этой ингаляции. И делаем еще раз, наклоняемся. Дорогие друзья, кроме ингаляции, жизнь заставила меня вернуться к старинному рецепту. Это настой из 3 цветков в термосе я сделала. И такую кашицу из кореньев. Это очень волшебный рецепт, старинный очень. Если это интересно вам, я напишу состав или сделаю видео по этому рецепту. Это очень эффективное средство. Вот так заставила меня жизнь вернуться к бабушкиным рецептам. А вам надо это или нет? Или как вы лечитесь? С вами была Елена. Адьос. Дорогие друзья, я простыла. 3 дня я сидела на таких препаратах, пшикала себе. Кашель не проходит. Ночью все болит, все скрипит, спать не могу, ничего делать не могу. Лечиться не получается этими средствами. Решила вернуться к нашему бабушкиному средству, как мы лечились полвека назад. Сейчас я буду делать щелочную ингаляцию. Смотрите меня и увидите результат. Итак, у меня в кастрюле 1,5 литра воды, 1 большая ложка соды. И я жду, когда вода начнет закипать и появится пар. Я буду делать так, что она закипит, и я выключу плиту, и затем накрою себя одеялом.